знаете, есть называется комиссия по экономическим вопросам. Ее возглавляет премьер министр В данный момент сейчас возглавляет эти комиссии с российской стороны Путин Владимир Владимирович, с украинской стороны возглавляет Азаров Николай Янцев. А в этой комиссии есть подкомиссия. Есть подкомиссия там по энергетике, там еще почему-то есть подкомиссия по космосу. Эти подкомиссии возглавляются с украинской стороны. Я возглавляю, с российской стороны возглав, возглавляет ее Перминов Анатолий Николаевич, директор Роскосмос. Значит, полгода назад на совещании в Крыму, когда мы готовились там, как был поставлен вопрос, давайте рассмотрим вопрос возможности посылки украинского космонавта на Международную космическую станцию. Рассматриваются сегодня два варианта. То есть, как бы, Э нет, сейчас как, то есть как бы космонавт посещение, то есть вот он пролетит с кораблем, допустим, в Союз, сейчас останутся только Союзы, и побудет там где-то, условно, не пристуковываться в неделю, 10 дней, и вернется. То есть это посещение где-то в течение 10-12 дней. И второе, полноценная работа в составе экипажа Международной космической станции. Поэтому два варианта этих сейчас проработаться. Мы провели встречи с роскосмосом. Вот Рассмотрели эти вопрос. И сейчас первое отметил, что значит до 2013 года полностью экипажи для международной космической станции все укомплектованы, эксперименты расписаны. Поэтому если рассматривается вопрос посылки нашего космонавта, да, то это не ранее, допустим, 2014 года, если, допустим, президенты наши не примут какое-то дополнительное решение. И второе сейчас обсуждается серьезно стоимость. Вот мы настаиваем все-таки, чтобы это был полномасштабный полет. С, с, экспериментами, потому что сегодня Украина вместе с Российской Академией Наук и Украинской Академией Наук очень проводит, ну, у нас написано где-то на 4 года, по-моему, 25 экспериментов на Международной космической станции. То есть мы заставляем приборы, пишем методику, а потом там делаем. И вот мы хотели, чтобы эти эксперименты проводил украинский космонавт. Поэтому мы хотим, чтобы это все-таки был полноценный полет, серьезный. Вот. Но нам заявляет пока очень приличную очень сумму. Стоимость такого полета это 150 миллионов долларов. Поэтому нами по, по результатам встречи с Роскосмосом на уровне эксперта была написана очень серьезная докладная записка в кабинет министров, которая сейчас находится там на рассмотрении. Поэтому вот если говорить о полете, то это не раньше 2014 года, а о финансах тогда вот Вытрасти наше благосостояние, я думаю, что мы, может, еще быстрее попросимся и нас где-то втиснуть. космос обещал, что все-таки, может быть, даже в счет российской квоты, потому что сегодня, по сути дела, как бы три участника этого полета. Это Роскосмос, НАСА и Европейская космическая институт. Они определяют составы экипажа, все, но ну, у каждой из этих вот подразделений стран есть свои квоты. Вот мы, допустим, проговорили, что Идя нам навстречу, может быть, Россия рассматривает вопрос в счет своих коты может быть, тогда раньше получится полет. Так. Но такие проговоры ведутся, и они в такой доброжелательной атмосфере идут и рассматриваются эти вопросы. Спасибо. Пожалуйста, Денька. Ваш вопрос. Да, телекомпания «Эра», скажите, пожалуйста, а кто может стать этим вторым космонавтом, да, и почему в Украине нет центров подготовки космонавтов? Вообще, сколько украинцев космонавтов? понимаете? Я думаю, что во всем мире есть всего нам всего два центра подготовки космонавтов. Это сегодня вот в Подмосковье и в центре Джонсона в Америке. Потому что это очень-очень дорогие вещи. Я не могу сказать, что это игрушки. Может, на первом этапе это были как бы игрушки. Сейчас вот я все время стараюсь смотреть канал вот «Россия-24». Там сейчас целая серия, уже месяц идет, как все это начиналось, называется, и первый полет. Вот если вы поднимете эту историю, это колоссальный труд, вот и очень было приятно. Вот вчера смотрел передачу какой-то полковник, который вел значит, программу подготовки вообще пребывания в космосе. Почему-то очень много было солдат и сержантов с украинских деревень, которых там готовились вот на них эксперименты провели. Какой скафандр, будет, как все. Поэтому я думаю, что я прямо могу сказать, что я думаю, что мы не будем создавать центр подготовки космонавтов. Это однозначно он есть. И вы знаете, что Леонид Каденюк летал в космос наш украинском, он готовился в американском центре, и это вполне достаточно, и все и соответствует тем требованиям, которые предъявляются к космонавтам. Вот. А второе, вот, как только будет решен вопрос, что будет полет там 14-13, тогда будет объявлен конкурс, будет объявлен тендер, и мы тогда будем подбирать этих сегодня уже я скажу что два человека уже пока не было, уже два человека написали заявление что мы бы хотели полететь на международную космическую станцию то есть мы будем вам докладывать об этом дело.